Теперь, друзья, мы начинаем оформлять регланные линии. Вот сейчас мы находимся вот здесь, в начале петли спинки, перед регланной линией. И здесь сразу начинаем оформлять регланные линии. И по регланной линии будем добавлять петли через ряд. Мы будем добавлять по 3 петли. Образуем клины для коррекции кокетки на спинке и по переду. Это как я вам сейчас схематично покажу. Сперва спинку и перед делим на ровно 3 части. 91, когда мы делим на 3 части, у нас получится почти по 30 петель. И чтобы образовать клины, друзья, нам необходимо только одна часть с этой стороны, одна часть с этой стороны. Это 30 петель мы будем разделять опять на 3 части. Вот 3 части, и каждая часть у нас будет иметь по 10 петель. И с этой стороны тоже аналогично. Вот мы сейчас находимся вот здесь. Оформляем нашу регланную линию. Дальше вяжем 10 петель. Разворачиваемся. На изнаночной стороне вяжем петли рукава. Доходим до петли переда. И здесь тоже добавим 10 петель. Разворачиваемся. Оформляем регланную линию. Здесь тоже оформляем регланную линию. И доходим сюда, потом опять добавляем еще 10 петель. И дошли вот до сюда. Разворачиваемся. На изнаночной стороне все петли вяжем изнаночными петлями. Доходим до сюда и здесь добавляем еще 10 петель. И мы дошли вот здесь. Разворачиваемся, оформляем регланные линии и доходим, и здесь будем добавлять последнюю десятку петель. И мы дошли до сюда. Разворачиваемся, на изнаночной стороне вяжем все петли, добавим последнюю 10-ю петлю, и с этим мы закончили оформление регланной линии, оформление клина на левой стороне. И опять мы разворачиваемся здесь. На лицевой стороне вяжем все петли,
Оформляем регланную линию. Пойдем по спинке на правую сторону кофточки. Здесь оформляем регланную линию, добавляя накиды. Вяжем петли правого рукава, доходим до петли переда и будем здесь добавлять 10 петель. Разворачиваемся на изнаночной стороне и доходим до петли спинки. Здесь тоже добавим 10 петель. Разворачиваемся на лицевой стороне, оформляем регланные линии, доходим до петли переда и будем добавлять следующую 10 петель. Поворачиваемся, разворачиваемся на изнаночной стороне, вяжем в сторону спинки и здесь добавим следующую 10 петель. Опять вяжем все петли, доходим до петли переда и здесь добавим последнюю 10-ю петлю. И разворачиваемся и вяжем в сторону спинки. Здесь тоже на изнаночной стороне добавим последнюю 10-ю петлю. И с этим закончили оформление регланную линию и оформление клины и на правой стороне. После этого мы на лицевой стороне будем провязывать петли. Будем провязывать все петли переда. Вяжем дальше левые рукава и доходим до этой регланной линии. Это сказанное все я вам на практике покажу. Оформляем регланную линию. До маркировки берем накид. После маркировки регланная петля. Берем накид. И вяжем 10 петель. Разворачиваем нашу работу. И здесь обратите внимание, друзья, каждый раз эта процедура повторяется. Первую петлю берем на спицу не провязывая. И вот так протянем нить. И здесь образуем петли две ножки. Я так называю. Одна петля у нас становится как две петельки, две ножки. Продолжим наше вязание на изнаночной стороне. Доходим до накида. Накиды провяжем изнаночно скрещенными петлями, чтобы здесь дырочки не было. И начинаем петли левого рукава. Это мы вяжем до этой голубой маркировки. Начинаем петли переда, друзья. И с этой стороны тоже добавим 10 петель. Разворачиваем нашу работу. Здесь тоже первую петлю берем на спицу не провязывая, протянем нить и образуем петли две ножки. И продолжим наше вязание на лицевой стороне. Оформляем регланную линию, берем накид, регланная петля, накид. Здесь оформляем регланную линию и доходим до петли две ножки, которые в прошлый раз мы здесь образовали. И мы с вами увидимся. Вот мы дошли до петли две ножки. Эту петлю мы провяжем таким образом. Заходим с левой стороны, охватываем обе стенки и провяжем лицевой петлей. И здесь опять добавим 10 петель. Разворачиваем нашу работу. Многие из вас знаете, почему мы образуем петли две ножки и провяжем таким образом. Чтобы, друзья, здесь переход не чувствовался. Вот когда вы так посмотрите, вот видите, вот эта петля, которая у нас
2 ножки провязали. Вот видите, гладко переходит и не чувствуется. Если этого не сделать, здесь у вас будет большое расстояние, образуется дырочка, и вязание у вас будет некрасиво. Первую петлю берем на спицу не провязывая, и как всегда образуем петли 2 ножки. Вот протянем нить, и сама по себе образуется петля 2 ножки. И продолжим наше вязание на изнаночной стороне. Дойдете до этой голубой маркировки, потом у нас начинаются петли переда, и дойдете здесь до петли 2 ножки, которые в прошлый раз мы образовали, вот здесь, и мы с вами увидимся. Вот дошли до петли 2 ножки. Эту петлю мы провяжем на изнаночной стороне таким образом. Заходим сзади с левой стороны, охватываем обе стенки и провяжем изнаночной петлей. И будем добавлять 10 петель переда. Разворачиваем нашу работу. Еще остается добавлять последнюю 10-ю петлю на спинке, последнюю 10-ю петлю добавить и здесь. И с этим мы закончим оформление регланной линии и образование клины на левой стороне. И как я вам схематично показала, мы потом, провязывая все петли, пройдем оформлять эти регланные петли и клины на правую сторону. Вяжите самостоятельно, и мы с вами увидимся, когда закончим эти оформления до конца. Хочу отметить, друзья, когда мы закончим на правой стороне, будем переходить на левую сторону и дойдем до синей маркировки. И здесь обязательно мы встречаем по дороге вот такую петлю 2 ножки в левой стороне переда. Это я хочу показать, как мы вяжем эту петельку. Берем на спицы вот так обе ножки, так, и провяжем лицевой петлей. И продолжим наше вязание. И еще здесь, друзья, еще одну вещь хочу отметить. Когда при оформлении регланной линии мы добавляем уже по 3 петли, на следующем ряду мы не будем добавлять накиды. Просто провяжем петли и проходим. На этой стороне то же самое. Вот в последнем ряду, когда на лицевой стороне мы провязали регланные петли без добавления петель. И провязали петли переда. И здесь начинается левая сторона переда и регланная линия и левые рукава. Здесь тоже и эту регланную петлю, и эту регланную петлю мы не будем оформлять. Когда дойдем до синей маркировки, считаем, что оформление клина и регланная линия закончено, и опять мы дошли до конца ряда. И мы будем находиться в начале нового ряда, вот здесь. Вот результат, друзья. Теперь, друзья, оформляем росток. Росток, знаете, это углубление передней части горловины.
Вот сейчас горловина у нас имеется вот такой вид. Чтобы имела нормальный вид горловины, должна быть горловина вот в таком виде. Чтобы спинная часть выше и передняя часть горловины углубленная. И создать такую форму горловины мы оформляем росток. В этом случае, друзья, оформляю азиатский росток. Когда вот в таком виде образуем горловину и смотрим нашу кокетку со спинной части, вот становится спинная часть какой-то сантиметра короче. Мы будем здесь на спинной части удлинить, и это у нас называется азиатский росток. Азиатский росток оформляется очень просто, друзья. Мы сейчас находимся вот здесь. Синие маркировки до следующей голубой маркировки у нас идут петли спинки. И вот эти петли спинки мы будем провязывать разворотными рядами 12 рядов. И с этим мы удлиним спинную часть, нашу кофточку. И как закончим азиатский росток, друзья, длина наша пройма будет готова. Около 29-30 сантиметров. Для нас достаточно. И теперь, когда мы закончим азиатский росток, мы будем отделять петли рукава с обеих сторон и будем провязывать отдельно петли спинки и переда, присоединяя здесь, добавляя петли в подрезе. Я планирую в подрезе добавлять по 8 петель. И потом дальше вязание у нас пойдет по кругу целой кофточки. Вы вяжете до такой длины, которая вам нужен. А потом уже оформляются рукава. По краю этих рядов будем добавлять петли для рукава.